блядь! Ой, блин, господи. Все нормально, Сань. Успокойся, все нормально, Сань. Все, успокойся. Блядь, надо вставать. А у нас-то машина-то? Нет, все нормально. Лёха, ай, блядь! Пиздец. Сука, вот урод, блядь. Это был интермеццо из Ёб твою мать! Пиздец. Не ударило? Заебись. Приехали. Ах, ебать, блядь, дебил кусок, блядь! Нифига себе. Так, подожди, надо человеку помочь. Ой, ебанько, блядь, а? Вот дебил. Вот дебил, блядь, а? Вот это он дал, блядь. Эх ты, блядь. Вау! Фига себе, а вдруг он сейчас упадет? Офигеть. Ать! Ты что, совсем? Ну, ты что, не видишь машины? Я видела, но я не знала, что я врежусь. Нихуя себе, блядь! Ёбаный ты в рот! Ой, блин, это опасно. Чё, ладно, машин рядом не было. Ёшкин кот, а. Что он делает-то? На стрелку. Блин, ничего не поделаешь, Жень. Вот стрелку. О, нахуй! Еблысь, нахуй! Объезжай сразу. Надо ему показать, охуенно он прям в занос вошел. Ебать колотить.
Все нормально, все хорошо, все, не парься, не парься, все хорошо, я не парюсь. Где глазная это, да? Глазная там больница. А миру не открыли, там копают ее. Отключено внешнее питание. Ой, пиздец, зайчик. Все в порядке. В этом году я только документы вот сейчас им делаю и Ксюхе их засовываю. Тихо, блядь! Охуеть, все, давай, пока. Заебись, вот он выскочил, ты видел это? Прям издалека. Хорошо, что мы очень далеко от него ехали. Спасибо тебе большое. Еба, жопа, еба, авария при мне, вообще в хлам, на красный БМВ пошло, охренеть. Хуя себе. Чувак, запись нужна? А? Иди сюда. Блядь. Все, чего? Виноват он. Мудак, блядь, ёбаный. Находящийся в бегах российский бизнесмен Сергей Полонский подал документы для получения израильского гражданства. Вы слушаете информационное радио Вести ФМ. Е725НХ. Нету малины, да, что дорогая малина. Ёбаный в рот, а. Ну куда ты едешь? Вопреки массовым протестам верующих, патриарх ввел григорианский церковный календарь, что спровоцировало раскол. Сторонники юлианского календаря, которые стали именоваться старостилами, твою мать! упорно сопротивлялись и нередко принимали мученическую смерть.
Ты ему хоть объяснил, что такое быть в потоковой системе? Да объяснил. И он сам все прекрасно понимает. Старпом ухмыльнулся. Даже заметил, что Аризона стартовала на маршевых. Антон покосился на стену, и та погасла. Ты ебаный ты стоста, а! Че, охуевший, что ли? Я остался лишь в запах тела твоего звон. Цветут цветы, не я, не ты, уже не можем мы сорвать. Дерзкая Камчатка, до свидания. Млечный путь искрится, сердце струнами. Мы вернемся песней благодарно. Уйди, ты Минздрав подготовил законопроект, согласно которому акцизы на табак снова нет, больше не планировалось. Приехавшие в гости из Хакасии девочки-подростки пропали в Красноярске, передает Милислав. Ебать нахуй!